Ну і зараз ми попросимо прокоментувати все це відео і перехват цих розмов колишнього військового Олексій Петров з нами на зв'язку. Олексію, доброго дня. Олексію, чуєте нас уже? Та Олексію, а будь ласка, так. я я хотіла б, чи у вас була вже можливість час проаналізувати відеозахоплення, перехват цих розмов і, зрештою, свідчення, яке опубліковано свідчення українських моряків? Яке враження все це справляє на вас? Ну опірок то ми виділи в вот, радіоперехват і відео, це собственне одне одно підтверджень, одне з доказательств. для международного суда надеюсь для Гаги как пиратские действия российских моряков в отношении наших моряков собственно в отношении наших кораблей почему потому что насколько мы знаем во-первых сам обстрел собственно сама атака уже произошла в нейтральных водах это первое второе то что Россия считает своими, то есть своими водами принадлежащими ей вокруг Крыма, это не является э, таковым, потому что, как мы знаем, помним, Крым оккупирован, не законно следовать на территориальные воды вокруг э, полуострова Крыма, является украинский. То, что Россия себе считает, она может считать на все, что угодно. А, что касается допросов и э, свечи наших моряков, то мы к этому должны относиться, э, просто грубо говоря, не относиться никак, потому что э, вероятно, что 200-300% э, ребята давали эти показания под давлением и э, я смотрел видео четко видно э, я не знаю как в этого нашего моряка он стоит в украинском пикселе то есть в пикселе армейского образца зеленоватом четко видно что он свой текст читает то есть он им, им просто дали бумажки сказали надо прочитать чем э, какое на них оказывалось давление я думаю что со временем мы узнаем и главное что э, главное что есть доказательства видео и аудио атаки прямой атаки на Украинские корабли, которые осуществили э, российский Черноморский флот под флагом Российской Федерации. Это главное, это не, неоспоримое. Ну і зрештою, давайте тепер поговоримо з вами як з колишнім військовим з військовим. ну, наскільки можна говорити тепер про вед під час ведення військового стану воєнного стану про про цю приставку колишній? Чи ви відчуваєте необхідність повної мобілізації? Як буде використано зараз головнокомандувачем? Ось ці 30 днів, за які прозвував парламент? Ну, вы понимаете, даже если бы у меня были бы данные, э, то есть план есть и нашего верховного главного было никто бы вам, естественно, об этом не сказал. А в данной ситуации, то есть для меня, как для гражданина Украины, как для военнослужащего, как для офицера украинской армии, мне достаточно э, той информации, которая вчера была э, доведена до нас в прямом обращении президента Украины. То есть сейчас введение военного стана это своего рода декларативный документ. То есть он у нас есть. И Верховная Рада его приняла замечательно. Если вдруг ситуация э, на море, на суше будут, будет усугубляться, то тогда э, Верховный Главнокомандующий, как и Генеральный штаб и Министерство обороны имеют право действовать уже согласно ситуации, согласно обстановке, Не согласовывая свои, да, свои действия уже с э, Верховной Радой, не требуя никакого разрешения и не на, на, нарываясь на очередную клоунаду, как мы вчера видели э, э, во время заседания. То есть э, Ситуация покажет. Э, я думаю, что с огромной долей уверенности весь этот конфликт будет разрешен э, посредством э, дипломатии, вот жесткой дипломатии. Э, как нам всем понятно, собственно, ведь это вызов не только Украине, это вызов э, всему миру, цивилизованному, Европе и в первую очередь Соединенным Штатам Америки, которые позиционируют себя как мирового полицейского. Нет никакой гарантии, что завтра Точно точно такие же действия Россия проведет в отношении любого корабля либо любого летательного аппарата, имеющего отношение к НАТО, либо к Соединенным Штатам Америки, либо к Германии и так далее. Мы Алкімся каждую неділю провокації то прольот самоліта в каких-то очі близька, то і що ж тоді це вже навіть звоночек, це удар в колокол. так Олексію. Але зрештою, ми чули реакцію президента Америки Дональда Трампа, який сказав, що дуже занепокоєний стосунками України і Росії. Та так розглядає начальник сполучених штатів зараз цю ситуацію. Однак ми знаємо про телефонну розмову президента Порошенка і чільником НАТО Столтенбергом. Як ви вважаєте? чи можемо зараз ініціювати певним чином і в Азовському морі, зокрема військові навчання, тому що є хід через Босфорди, також союзники України могли б надати допомогу. Чи ви вважаєте за потрібне саме такі кроки на сьогоднішній день? Щоб це не розглядалося як лише протистояння України і Росії. Украина в любом случае в данной ситуации э, действует исключительно в соответствии с международными нормами. И если э, международные нормы позволяют нам проводить совместное учение в Черном море, то естественно мы это делаем и собственно никого мы не спрашиваем. акватория э, Азовского моря. Здесь небольшой вопрос. Э, согласно, скажем так, договора 2003 года, это как совместная кухня э, вместе с Россией. Но, позавчера Россия нарушила вторую статью этого договора, ну, просто в наглую. И, возможно, я вот, то есть, акцентирую внимание на свое «возможно», этот, разговор, этот договор будет э, демонтирован, то есть разорван, и тогда уже мы имеем полное право, не спрашивая никого, приглашать э, корабли других государств для совместных учений, маневров, которые в Азовском море. Это как один из вариантов. А, что касается заявлений э, Дональда Трампа либо Ангелы Меркель, э, ну, ну, поймите, то есть язык дипломатии это вот он специфический язык, то есть это как вот тот, э, тот почерк, который пишут э, наши аформатеры, бишь, э, три предложения на дипломатическом языке могут подразумевать под собой 20 страниц текста, и я предлагаю нам всем немножко набраться терпения и подождать ближайшие день, два, три, э, чем закончится, скажем так, совместное Встреча Украина-НАТО, или комиссия, как она там правильно называется. Ждем э, официальных заявлений. Не просто мнения, официальных заявлений э, Государственного департамента Соединенных Штатов Америки касаемо всей этой ситуации. И э, НАТО, то есть сейчас институция в пику нарушений, полного нарушения международного морского права России может просто для российских кораблей закрыть а, пролив Босфор. И тогда Черноморский флот России а, называется, перестает де факта, а, вернее, де юре, перестает существовать. И а, под большим вопросом будет, а, под огромным вопросом будет проведение военной операции а, России в Сирии. То есть а, рычагов для действия на Россию миллион. Все зависить от решительності наших партнерів? А все насправді залежить від як ви кажете мови, мовою дипломатичної мови. Тут питання визначення, а, які яка яке протистояння зараз існує між Росією і Америкою на території, на жаль, на території України? Чи все ж таки між Україною і Росією? Як це каже про це каже Дональд Трамп? От ви як військовий дайте зрештою свою оцінку? Тому що в тому, що і йде протистояння, навіть не протистояння, а відкрита воєнна агресія. России в отношении Украины. То есть сначала это она была прикры... прикрыта, то есть таким птичьим листочком, э -э, сказками про их самлетов и... И, и зеленых человечков и так далее. Позавчера э, маски были уже конкретно сброшены. Безусловно, э -э, есть определенные конфликт интересов э -э, Америки и России, но они этот конфликт интересов, сколько я себе помню, столько есть и в 80-х годах, и в 90-х, и в 2000-х, и существует сейчас. Но Америка прекрасно понимает, если сейчас спустить вот, на тормозах действия России, которая она осуществила позавчера в отношении наших моряков, то э, это будет ящик Пандоры, и что завтра от будет и где от будет, это не может подгадать никто. Ну добре, тим часом прес-секретар Путіна Пісков анонсував, що Путін озвучить позиції щодо Керченської протоки. Поки що ми поговоримо про події, які нині вирують на Азові. Дякую, Олексій Петров був з нами на зв'язку.